Мощные порывы ветра в столице повалили 60 деревьев за день. Люди не пострадали, но досталось машинам. Повреждения получили порядка 30 авто. И свой след непогода даже оставила на Кремлевской стене. К этой минуте последствия урагана уже устранили, но синоптики говорят, ветрено будет все выходные. Ждать ли нового удара стихии? Максим Сироткин обо всем расскажет. Сногсшибательное зрелище для тех, кто находился на Красной площади. Сумасшедший порыв за несколько секунд сдувает строительные леса. Рухнул и один из зубцов крепости. Еще несколько повреждены. На участке стены от Спасской до Сенатской башни ведутся реставрационные работы, которые на время сильного ветра были приостановлены. Произошло частичное обрушение строительных лесов, а также зубцов на стене. Никто из людей не пострадал. Московскому Кремлю доставалось и раньше. Так, в июне 98-го шквалистый ветер повалил около 200 деревьев и повредил несколько зубцов стены. А в апреле 18-го сорвал часть кровли с Сенатского дворца. Но пятничный мини-ураган дал о себе знать не только на главной площади страны. Штормовой ветер прогулялся и по столичным улицам, расшвыривая все, что плохо приделано. В Дрожжине мусорные баки атакуют припаркованные машины, а на западе Москвы дерево прилегло отдохнуть прямо на детскую площадку. К счастью, никто не пострадал. А это 238-й километр ЦКАД. Там упал информационный щит. К счастью, трасса в этот момент была пустая, и конструкция никого не зацепила, а лишь перекрыла часть дороги. Клинский район. Идет град. И гром. У нас что творится? Ой-ой-ой. Дождь со снегом. Прям метель. Мельницу как крутит у нас во дворе. Два дерева лежат на проезжей части. Машины разворачиваются опять. На Можайской улице камера видеонаблюдения запечатлела, как чудом жертвой стихии не стал случайный прохожий. Крупная ветка рухнула буквально за спиной у мужчины. Всего же в столице, по предварительным подсчетам, ветер повалил более полусотни деревьев. Повреждены 25 машин. Юристы успокаивают, ущерб за поврежденное авто можно компенсировать. Вызывать МЧС, также вызывать полицию, делать акт осмотра, предъявлять претензию. И если претензия, что называется, не работает, то, соответственно, обращаться в суд и взыскивать с виновных ущерб. Так как закон об озеленении города гласит, что коммунальные службы обязаны спиливать старые ветхие деревья. Из-за непогоды на круглосуточное дежурство перевели 1500 аварийных бригад. В случае обрыва проводов, падения деревьев, они должны оперативно приехать на помощь. Последствия шквалистого ветра исправляют и службы ЦОДД, меняют испорченные дорожные знаки и чинят светофоры. Водителей просят быть внимательнее на дорогах, а пешеходов обходить стороной деревья и шаткие конструкции. По словам метеорологов, выходные в столице тоже будут ветреными. Максимальные порывы ожидаются на выходных до 12-14 метров в секунду. Ну и, скорее всего, к никаким разрушениям это не приведет, хотя охлаждающий эффект градуса 3 все-таки окажет. Порывы ветра ослабеют только в понедельник, уверяют синоптики. Вместе с тем, москвичей на следующей неделе ожидает и похолодание. Максим Сироткин, Артур Ишпулатов, Михаил Поздняков и Лариса Назарова. Москва, 24.